На конкурс дети читают стихи. Сам Владислав, 9 лет, Александр Сергеевич Пушкин, «Зимний ветер». Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя, то как кровля обвешала, и вдруг соломой зашумит, то как путник запоздал и к нам в окошко постучит. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла окна? Или бури завыванием ты, мой друг, утомлена? Или дремлешь под жужжанием своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горем. Где же кружка? Сердце будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица за водой по утрам шла. Буря мглою небо кроет, вихри снежная крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем с горем, где же кружка, сердце будет.